Молиться, ну, в первую очередь, не знаю, создавать какое-то благоприятное эмоциональное, эмоциональное пространство. Но оружие брать в руки мы, конечно же, не будем и призываем всех этого не делать. Поэтому женщины прежде всего должны хранить тот самый очаг, о котором так много говорят. Не как-то стараться выводить своих мужей на какую-то гуманную линию поведения. Если обижают их землю, то надо подниматься мужчинам и оставить свою честь, свою землю, правильно? Поддерживать. Поддерживать мужчин. надо мужчин в этом случае. Делать сколько не пугают, мы уже не боимся ничего. Мы будем останавливать голыми руками. Танки, бронетранспортеры, все. Мы пойдем на все. Но это не зависит именно от женщина или мужчина, это зависит в общем от человека. Поэтому я не знаю, как можно тут это приписывать девушкам. Возможно, где-то там женщины и дергают за ниточки, а мужчины думают, что все это из-за них, они все решают. Я же не женщина. Роль женщины заключается в том, чтобы поддерживать своих мужчин, своих детей, своих сыновей, своих дочерей, дабы они могли удержать то, что мы. Попытались, во всяком случае, пока попытались создать в нашей отдельно взятой Донецкой области, то бишь Донецкой Народной Республики. Ну, по крайней мере, женщина может, присутствие женщины может смягчить переговоры, чтобы не было, скажем, резких каких-то высказываний, резких движений. Хотя, судя по поведению нашей Верховной Ради, как ведут все депутаты, даже присутствие женщин их не останавливает.